туда. Ох ты и дура. Давай. Не понять. Ты дурылка, блядь. Ку-ку. Ты оденешься сегодня, Я уже падла, все, блядь, лагерная? попиздел именно, блядь. Ты мусорила, блядь. Ты мусор или нет? Ты говно! Ты любишь мусоров? Говно вчерашнее, блядь. Мусоров не уважаешь? Мусоров вообще не Ты бы обоссал бы мусора? Ну, конечно. А если он молоденький и вообще Бля, ничего не Олег, знает? Я бы обоссал бы мусора. А если он не брал взяток? Похуй, хай плывут, нахуй. Написал бы на него? На тех, блядь, в гробах, блядь, которые... Ты уважаешь пацанов нормальных? Да. Я люблю пацанов нормальных! Да не люблю. Ты же, Давай еще раз. ты же что-то перебор, блядь. Сука ебанутый. И он любит мусоров нормальных, да? Пошли, блядь, чилевили, нахуй. Открывай уже свою Чилевили, богадельню, шпилевили, блядь. Блядь, богадельник. блядь. Открывай богадельню, блядь. Люда сейчас придет, короче. Да в хуй она не впирает.